Сегодня я покажу вам мой любимый рецепт куриного паштета. Он получается нежным, сливочным и совсем без того специфического привкуса, который мне раньше не нравился. Итак, для того, чтобы приготовить паштет, первым делом обжарьте на смеси растительного и сливочного масла лук, и когда он позолотится, добавьте натертую морковь и чеснок. Пару минут подержите овощи на огне, переложите в чашку и пока отставьте в сторону. На той же сковороде жарим печень, чтобы схватилась корочка, возвращаем овощи, заливаем кипятком до середины, солим, перчим, накрываем крышкой и тушим минут 20. Затем снимаем крышку, немного выпариваем жидкость, прикладываем все в посуду, где будем измельчать паштет, блендерим, добавляем оставшееся сливочное масло и снова взбиваем блендером до однородности. Часть я перекладываю в контейнер, а другую вакуумирую и замораживаю. Подробный рецепт со всеми граммовками я оставила в описании.